Днепропетровская область продолжает активно сотрудничать с международными партнерами как на направлении реализации совместных международных проектов, так и в рамках международных отношений, поддерживаемых нами с иностранными государствами. В частности, дипломатический трафик остается очень активным. С начала года нашу область посетили уже более 60 иностранных делегаций разного уровня. В рамках совместного проекта с Мировым банком и программой развития ООН в отчетный период нами было проведено мероприятие, в частности, прошел круглый стол, который был призван Ван разработать приложение к концепции государственной целевой программы восстановления и развития в мира в восточных регионах Украины. Данный проект проводится при поддержке Министерства по делам оккупированных территорий и внутренне перемещенных лиц в Украине. И этот проект касается тех территорий, которые находятся под контролем украинской власти. Свои, свои идеи для разработки данной программы презентовали представители территориальных громад 영상편 <목소리도> Днепропетровской, Запорожской и Харьковской областей. Всего участие в мероприятии приняли более 100 человек. Мы ожидаем, что результатом реализации данной программы должны стать восстановление инфраструктуры регионов и территорий, которые тем или иным способом пострадали от российской агрессии в Украине, реализация проектов, которые направлены на улучшение инвестиционного климата, поддержку малого и среднего бизнеса например, такую, как разработка программы льготного аккредитования бизнеса и многие другие направления. По предварительным оценкам для реализации данной программы понадобится около полутора миллиардов долларов США. Данные деньги будут предусматриваться как в государственном и местных бюджетах, так и покрываться за счет помощи, существенной помощи, которую нам будут оказывать наши международные партнеры, а именно Мировой банк и программа развития ООН. В рамках данного мероприятия Днепропетровская облгосадминистрация презентовала представителям Мирового банка портфель собственных проектов, которые имеют отношение к тематике данного круглого стола. Мы передали всю необходимую проектную и сметную документацию экспертам Мирового банка, которые предварительно очень высоко оценили работу Центра международного грантрайтинга при облгосадминистрации, который и занимался разработкой данных проектов. Сегодня мы вступаем в стадию переговоров и искренне надеемся на финансовую поддержку наших, наших проектов со стороны Мирового банка. Наша область также стала площадкой для проведения еще одного важного мероприятия в рамках проекта «Стабильное развитие Украины до 2030 года». Как известно, на повестке дня ООН находится очень важный вопрос, а именно реализация 17 глобальных целей устойчивого развития. На встрече, проведенной в Днепропетровской области, представители территориальных громад обсуждали то, какие же из этих 17 целей являются наиболее актуальными как для Украины, так и для Днепропетровской области в частности. Мы исходим из того, что умение выделить приоритетные цели развития является очень важным, особенно для объединенных территориальных громад. Выделение приоритетов позволит им более качественно использовать те существенные финансовые ресурсы, которые сегодня есть в распоряжении представителей этих громад. Активно продолжается работа Центра международного грантрайтинга по разработке и продвижению существующих проектов, которые имеют значение для поддержки социальной сферы и других важных сфер Днепропетровской области. Uh, уже более двух недель продолжается реализация нашего совместного проекта с программой развития ООН. Uh, в частности, речь идет о проведении серии тренингов по грантрайтингу в 16 объединенных территориальных громадах. Uh, две недели, более двух недель работ показали, что uh, данные тренинги очень востребованы в объединенных территориальных громадах. Мы их проводим два раза в неделю. Uh, каждый тренинг собирает по 20-25 человек. Uh, специалисты программы развития ООН Провождают нашу работу. Реализация первой части проекта уже позитивно ими оценена, в связи с чем представители программы развития ООН вышли с инициативой реализовать вторую часть данного проекта в городе Днепро, в рамках которого уже собрать по два представителя от каждой объединенной территориальной громады и помочь им, уже применяя полученные знания, разработать конкретные уже проекты, направленные на реализацию тех или иных приоритетных целей развития именно на территории конкретных территориальных громад. что это за на данный момент идет реализация серии тренингов, которые обучают представителей территориальных громад гранд-райтингу, то есть разработке грантовых проектов, поиску финансирования для их реализации. Это как бы теоретическая подготовка. В рамках второго этапа мы планируем разработать уже конкретные проекты и подать их на поддержку международных финансовых доноров. Сегодня стартует реализация еще одного важного проекта в Днепропетровской области, который реализуется областной государственной администрацией совместно с благотворительной организацией Brain Basket Foundation. Проект называется «Программирование ради будущего». Он будет реализовываться на базе Днепропетровской областной универсальной научной библиотеки имени первоучителей славянских Кирилла и Мефодия. Целевая группа проекта — это участники боевых действий и внутренне перемещенные лица. В рамках проекта в течение одного года будут проводиться бесплатные курсы по программированию, в частности, язык программирования SWIFT, основа работы мобильной платформы iOS, разработка iOS, разработка мобильных приложений для нее, а также тестирование различных программного обеспечения и приложения, приложений. Курсы абсолютно бесплатные. Этот проект уже второй, который мы реализуем с данной благотворительной организацией. Первый проект еще продолжается, он называется "Технологическая нация". Это тоже курсы, вечерние курсы по программированию, которые показали, что спрос на них является очень большим. У нас есть уже очень много позитивных отзывов. Именно поэтому мы и приступили к реализации второго проекта по организации таких курсов. Из проектов, которые будут реализованы в ближайшее время, я бы хотел отметить проект создания реабилитационного центра в Новомосковском районе на базе терапевтического отделения больницы Соленый Лиман. Данный проект облгосадминистрация реализует совместно с федеральным немецким агентством JZ. Принципиальное решение немецкими партнерами о поддержке данного проекта уже принято. Немецкой стороной объявлен тендер на закупку всего необходимого оборудования на сумму от полутора миллионов гривен для оборудования специального зала для физического физической реабилитации. Кроме этого, будут также оборудованы, отремонтированы 22 местных палат, что позволит нам проводить полноценные мероприятия по физической реабилитации участников боевых действий, внутренне перемещенных лиц, а также и других категорий людей, которые нуждаются в подобном виде помощи. Кроме этого, на рассмотрении компании JZ находятся еще два проекта, а именно модернизация и восстановление инфраструктуры еще двух учреждений. Это Днепропетровский детский психоневрологический санаторий номер 4 и Никопольский медцентр медико-социальной реабилитации детей. Решение немецкой стороне о поддержке данных проектов мы ожидаем в ближайшее время. Во время предыдущих отчетов мы рассказывали о том, что нами разработан проект «Бродячий театр». На сегодняшний день этот проект уже поддержан немецкой агенцией GIZ. Стоимость проекта превышает 800 тысяч гривен. В рамках проекта мы будем... Специальная группа актеров будет ездить по школам Днепропетровской области, в которых, среди прочего, проходит обучение дети внутренне перемещенных лиц, и показывать специальное театрализованное представление, к разработке которого приобщились кроме самих актеров, историки и украиноведы. На сегодняшний день в нашей области находится более 6 тысяч детей-переселенцев. Они проходят обучение в различных школах, в том числе в сельской местности. 4, более 4 тысяч из них как раз дети школьного возраста, именно на них и рассчитан данный проект. Представление будет показываться школьным, школьным коллективом в целом, то есть мы не будем выделять детей переселенцев как в отдельную группу для реализации данного проекта, а полностью воздействовать на все школьные коллективы. 5 августа закончился срок подачи заявок в рамках проекта, который Днепропетровская облгосадминистрация совместно с компанией JZ объявляла в июле. Речь идет о розыгрыше 10 грантов суммой по 600 тысяч гривен каждый. На сегодняшний день Прием заявок закрыт. Мы получили 153 э, заявки. Э, хотел бы отметить, что... Те проекты, которые не будут поддержаны в рамках данного грантового конкурса, не останутся без внимания. В частности, к проблематике проектов уже проявляет активное внимание Мировой банк, а также Министерство по делам оккупированных территорий и внутренне перемещенных лиц. Поэтому, безусловно, победители будут реализовывать проекты в рамках данного грантового конкурса. Оставшиеся же проекты мы возьмем совместно с Центром грантрайтинга в активную работу и будем подбирать им других финансовых доноров. Кроме этого, мы сейчас ведем активную работу по поиску финансовых доноров еще для целого ряда проектов. Это касается и этнографических путешествий для детей-переселенцев, проведения фестиваля творчества внутренне перемещенных лиц, создания на территории 9 объединенных территориальных громад 9 спасательных универсальных станций, обучение участников боевых действий, а также внутренне перемещенных лиц, перемещенных лиц основам ведения бизнеса, Фермер хозяйства составлению бизнес-планов и многим другим вопросам связанным связанными со стартом именно малого и среднего предпринимательства на прошлой неделе совет предпринимателей днепропетровской области провел целый ряд специальных тренинговых мероприятий одна часть этих мероприятий касалась Презентации тех программ, которые сегодня могут, могут быть использованы нашими бизнесменами на территории области. Например, это касается европейской программы Космы, финансирование которой в Евросоюзе превышает 2 миллиарда евро. В рамках бесплатного участия в данной программе бизнесмены получают возможность как заняться поиском партнеров в европейских государствах, освоить новые рынки сбыта и получить другую очень важную информацию для организации работы более чем в 65 странах Европы, Азии и Америки. Второй проект ⁇ это чисто украинский проект. Это информационная площадка, которая называется Крамница А. Она как раз консолидирует информацию о предпринимательстве на территории Украины и также может быть очень полезной в работе наших предпринимателей отдельный проект, который мы реализуем в рамках развития стратегических отношений с Германией, является подходящей для сотрудничества с Германией. Мы провели совместную презентацию с правительственной агенцией JZ, и э, данный проект реализуется при поддержке Федерального министерства экономики и энергетики Германии. В рамках проекта, уже начиная с э, января 2017 года, бизнесмены с нашей области смогут посетить э, Федеративную республику Германия для прохождения стажировки на различных предприятиях, которые представляют интерес для наших бизнесменов в качестве потенциальных партнеров. Кроме этого, совместно с Международной торговой палатой мы провели отдельный семинар по вопросам выхода на рынки Европейского Союза, а также в частности на рынке Германии. Продолжается активная работа по оздоровлению и реабилитации детей в Днепропетровской области. На прошлой неделе почти 300 детей отправились на отдых на море, это на Черное море в Одессу. Кроме того, отправляются дети, вот сегодня уже 55 детей отправляются на Зовское море в Приморск, в лагерь Прометей. А также мы продолжаем работу по по оздоровлению детей и в других лагерях Украины и за границей в том числе. Всего на сегодняшний день мы оздоровили уже более 160 тысяч детей в Днепропетровской области. Хотел бы отметить, что в первую очередь мы уже закончили работу по оздоровлению детей из семей погибших участников боевых действий, а это 175 детей, более 3 тысяч детей из семей участников боевых действий, почти 4 тысячи детей из семей внутренне перемещенных лиц и около 6 тысяч детей сирот. На прошлой неделе с обучения в Литве вернулись еще 15 детей из семей участников АТО и внутренне перемещенных лиц. Это вторая уже группа, которая проходила девятимесячное обучение в рамках полноценного учебного года в одной из вильнюсских школ. Шесть детей, которые набрали наивысшие баллы по результатам экзаменов, останутся в Вильнюсе и будут продолжать учебу. В частности, они, кроме всего прочего, пройдут интенсивный курс обучения литовскому языку. Хотел бы отметить, что Литва... Это государство, которое одним из первых пришло на помощь Днепропетровской области с началом российской военной агрессии в Украине. На сегодняшний день мы работаем не только на направлении оздоровления и обучения детей. Но уже почти два года мы занимаемся реабилитацией военнослужащих. В этом году реабилитационный курс прошли 10 участников боевых действий. До конца года еще 50 участников АТО будут направлены в реабилитационный центр Друскиненка и в Литве. Всего за два года мы оздоровили более 120 бойцов. Как вы знаете, 5 августа в Рио-де-Жанейро стартовали 31-е Олимпийские игры. Очень приятно, что среди спортсменов, среди 205 спортсменов, которые представляют Украину в 27 видах спорта, 11 спортсменов из Днепропетровской области, есть уже первые позитивные новости. В частности, 6 августа мужская и женская парные четверки по академической гребли прошли уже отборочный этап соревнований, и мы с нетерпением ждем их участия в финале и будем за них болеть.